Привет всем, кто меня сейчас смотрит в данный момент. И с вами сегодня будет Катя Эдс. А, сегодня будет влог о том, как я пойду в школу, как вообще как у меня проводится целый день. У меня, к сожалению, охрипший голос и нос заложен. Но не важно. Фу, у мамы сегодня мы это рожли, так что сегодня будет интересно. К сожалению, я не с утра, Снимаю видео, но так-то нормально, потому что мы с бабушкой сейчас ходили что-то в тутофицерию и поели пиццу. Пойдемте, я вам покажу. У меня сейчас так солнце светит, осень. Вообще, я все равно не видно. Я исключу майки. Ну, что я не подумала, что она бежевая. Там цветочек. пожалуй, все. Начинаем. Это вода была? Нет. Это была вода. Нет, нет. Сейчас мы сидим в классе информатики, технологии создают все презентацию. Она не хватила компьютера, и мы сделаем тетради. Это мой. Это чей Классика, хай-тек. И что там еще? Что там еще кроме классика и хай-тек? Ничего. Детский? Детский еще интерьер. Все. Сизра. У тебя плохое качество. Оно Все вблизи оно плохое. А, вблизи да. у всех плохое, Настя. Вик, обязательно сейчас идти, ну Вик. Я просто прошу. Крис, давай. Еще леся. Спортсмен. Давай, Тань. Крис, давай. Давайте Лися! хоть побольше. Катя, Крис! давай! Лися! быстрей! Лися! Катя! Катя! Катя Кришня, Кришня. Таня, боже мой, как она так? Кришка, давай! У Тани всех больше выносливости. Я пойду спрошу. Кришка! Кришка! Катя! Кришка, давай! Катя, Катя бегай! Катя, Катя! Катя, бегай как-то вот так! Она поднимает ноги! Я сейчас бегу, отвали! А я не бегаю, я болею, потому что у нас физра пробежка. Кристиночка устала. Да. Пробежка. Тань, да, да, да. трудно? У тебя вот зайцы. Настя, да. минуту, О, орёшься, быстро На. так. Смотри, устанешь. Не Спасибо трогайте боже, ее, да. дайте ей отработать за все На. годы Давай. своей жизни. Так. Танчево, сайцево, ну, да чего зайцевым нужно? Да Катя, я не поняла. Она сейчас Блин, кулак на Настя, ты главное не уставай. Давай, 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 давай. Настя. Настя. Отойдите в сторону, девочки, вы же мешаетесь. Давай. Серкнись, я, Серкнись, пошла я пошла за Спокойно. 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 Чего? Нет, Настя. умничка. Спокойно. Все так отстают друг от друга. Я дальше чтобы дойду. А что Минуту на четыре у тебя вроде бы. Да? Или нет, дим, снимаешь, А Дали мне. Дай, Давай выкладывайся. Давай, спасибо, что да, смела, да? так мило. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Так нормально, давай. Так, нормально. Давай. 0, Ну ноль пиши. У нее У тебя ровно на пять. Минута ноль девять. А уложиться сколько? Ну вот нормально. А вот 03. Самая маленькая у девочек. Давай, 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 ну, давай. давай, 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 давай. у ну, девочек. Итак, ребят, я дома. После школы пришла. У моей мамы сегодня день рождения. Люблю тебя, дорогая моя. Ты будь счастлива и здоровья тебе. Ну, вообще, я ей все пожелала. А сейчас, смотрите, я в форме. Вот так вот примерно. Я уже распустила волос, сейчас покажу. Вот так выглядит моя форма. От, кому понравилось, ставьте пальчики вверх. Кому нет, ничего не ставьте. Вот сейчас я быстренько переоденусь, и мы пойдем в ресторан отмечать мамин день рождения. Как вы знаете, уже у нас пробежка была на физкультуру. И сейчас мы пойдем в ресторан Сусанин. Так что оставайтесь со мной. Я переоделась, и вот мой прикид. Одела вот такую кофту и джинсы. И все. Наверное, пойду с распущенными или мама что-нибудь заплетет. Так, ну что, пойдем? Сейчас все покажу. Но, наверное, не буду ничего говорить. А вечером с вами попрощаюсь. Это расписание на день. Не пожалуйста, не смотрите на телеоктрику, не смотрите на конечку. Ну что, ребят, я, в общем, дома сейчас. Мои родители еще чутку попраздновали дома. Я ничего не делала, так как у меня вторая смена. Я не успеваю делать уроки. Сейчас я буду делать уроки, не везуха мне. Вот. Ну что, если вам понравилось видео, то обязательно напишите мне в комментарии. Ну, ставьте пальчик вверх. А если не понравилось, напишите, чем я буду справляться, обещаю. Дальше. Что еще хотел сказать? Я очень хочу спать. Не знаю, я наелась. 11 часов вечера. Но я еще буду сейчас читать вот эту книгу. Мне она очень нравится. Она про, про, про блогеров. Меня еще волосы мои достали. Достали эти волосы просто. Вот. Ну и все, наверное. Спасибо всем, что вы меня сегодня посмотрели. У меня еще больше развалилось горло, нос. <coughs> вот. Ну все тогда. Good